разговаривать, проговаривать свои желания, свои тревоги, свои заботы какие-то, больше, наверное, отдавать, потому что тот, кто отдает, тот больше получает, инвестировать в друг друга вот эту любовь. Это как раз и поможет избежать такого соперничества. Мне кажется, причиной также, которая может повлиять на разрыв взаимоотношений, логика разная, мужская логика, женская, они же разные, да? Может, mm -hmm. когда это повлиять <къех> или нет? Мужская вот, логика, мужская она какая логика, жен... Да, Есть такие, такие. отличается, я думаю. Мужская женская логика, да, такие вот понятия как бы присутствуют в нашем социуме. Я думаю, что здесь немножечко есть все-таки отличия. Если мы будем брать решение каких-то житейских проблем, или же вот ну, школа, мальчики и девочки, я думаю, что там логика развита у всех. Все одинаково решают задачи, получают пятерки. А вот что касается отношений, то здесь, конечно, начинаются свои особенности. Здесь вот та логика, она немножечко не работает. Я бы сказала, что мужчина, он более такой вот последовательный. То есть даже вот любовь, она должна зарождаться постепенно, последовательно, день за днем. Она крепнет. Женщина, она вспыхивает. Вот ей, наверное, больше подходит вот это выражение любовь с первого взгляда. Мужчины они более такие вот осторожны в этом плане. У них может быть вспыхнуть страсть, но не глубокие какие-то чувства. А именно глубокие чувства они зарождаются и проходят такой вот этап укрепления, я бы сказала. Женщины они вот работают по программе максимум, то есть они ставят какую-то абстрактную цель, а вот промежуточных целей они не видят. Иногда вот эти цели они бывают совершенно противоположные. Допустим, нужно образование, получили образование. Теперь нужно завести семью. Вот как-то образование с семьей не идет. После семьи нужна работа. А что делать с семьей? То есть женщина иногда вот появляется в плену как-то своих вот целей, и она вот тяжело ей потом приходится. А мужчина, он работает по программе минимум. Он как раз обращает внимание на вот эти промежуточные цели, задачи, и он их решает. И если жена говорит, там, вот я хочу там чего-то, он ее просто не поймет. Он начинает планомерно раскладывать это все по полочкам, это начинает раздражать женщину, и возникают такие вот «ты меня не понимаешь». Я бы сказала, что мужская логика – это, наверное, дедукция, а женская – это индукция, то есть от частного к общему. Если вот мужчина меня обидел, знаете, все мужчины такие вот не очень хорошие. И поэтому это нужно учитывать. Это нужно учитывать в отношениях. И что здесь еще самое главное, что мы надо путаем эмоции и чувства. И нужно вот как зерна от плевел отделить эмоцию от чувства, потому что чувства это очень более глубокие переживания. Они ранят больнее. И тогда тот же самый разговор по душам, который все помогает решить александра Харлампевна, что вы можете пожелать молодым парам молодым семьям в будущем чтобы у них вот не случилось вот этих вот соперничества разрыва между друг другом чтобы у них Бен, все было замечательно я думаю любить друг друга и э, бытует мнение что мужчина и женщина это как две половинки они должны дополнять я думаю что здесь наверное более уместно говорить что э, Личности должны быть самодостаточными, это должны быть цельные личности. Вот тогда они не будут вырывать друг у друга вот эти вот крупинки, то, чего им не достает. Потому что семья ⁇ это такой вот действительно творческий процесс. Это созидательный труд, это иногда вот нужно отказаться от себя и при этом не чувствовать обиду, что мне вот тоже не додали. Вот инвестировать, особенно вот, э, женщины э, должны понимать это, поддерживать достоинство вот, мужчины, его авторитет. Э, нужно не погрузать, я еще говорю, в эмоциях, то есть проговаривать, что вы чувствуете, э, учить мужчину чувствовать, э, потому что мужчины действительно менее э, понимают эмоции. Иногда их просто не хотят проявлять, потому что считают, что это вот, ну, глупо, это не по-мужски. Нужно понимать и каждый день вспоминать, почему мы вышли замуж за этого человека, почему женились. Нужно показывать преданность, активность, развиваться самим, чтобы было интересно с друг с другом. И вот этот вот опыт, который появляется в течение семейной жизни, он должен как раз способствовать тому, чтобы не совершать ошибки. Спасибо вам большое за интересную беседу. На этом я с вами прощаюсь. Всего вам хорошего. Если честно, то мне не раз в детстве хотелось змайструвати ляльку або какую нибудь игрушку, которая поставала в моей І я навіть декілька разів намагалась це зробити, проте, на жаль, нічого не виходило, окрім мальованих ляльок на папері, яких потім вирізувала і таким чином грала з ними. Тому далі для дівчаток, як же швидко змайструвати ляльку, та що для цього необхідно, щоб вона була більш схожа на справжню. Чи відомо вам, що найдревнішою лялькою вважається лялька Мотенка? З однієї сторони вона виглядає дуже просто: голова, руки та тулуб, і в той же час відрізняється від сучасної саме тим, що не має обличчя? Замість цього в неї є так званий сокральний хрест, який є головним символом ляльки. Адже наші пращури вважали, що цей хрест є символом пересічення чоловічої та жіночої енергії, оберігає та захищає від злих духів. Это солярный знак того, что в куклу вселяется душа, но кукле нельзя навредить. Как бы кукла является вашим оберегом, частичкой вашей души, но злой человек, если вдруг ее найдет, он не может вам навредить, не может принести никакого зла. И я считаю, что до сих пор у каждого из нас должна быть какая-нибудь куколка, должен свой оберег быть. Таку ляльку зробити дуже просто. Для цього знадобляться декілька клапців тканини невеличкого розміру, один із них обов'язково білого кольору, бо саме з нього ми будемо робити обличчя нашої ляльки. Також потрібні в'язальні нитки різних кольорів і, звичайно, ножиці, щоб лялька вийшла дійсно рідною та близькою вашому серцю, краще використати матеріал, який нагадує щось добре або щасливе з вашого життя. Наприклад, це може бути сукня, з якої ви вже давно виросли, але вона близька вашому серцю, адже її подарувала бабуся. Тож починаємо з найголовнішого Ізготавлюємо куклу. Ми. Берем, ну, в данном случае я беру маленькую подушечку синтепона, вообще в идеале берется мешочек с какими-то травами. В зависимости от того, какие травы вы предпочитаете, там, ну, многие считают, что по какому гороскопу вы родились, берутся эти травы. Также, в принципе, голова это как самое основное в кукле. Туда кладутся либо какие-то обереги, камешки, какие-то маленькие, может, джоуди, если вашим оберегом является дуб, может, там какие-то орешки или что-то наподобие монетки, в принципе, можно тоже положить. Это если кукла будет оберегом. Подушечка сворачивается, потом белая ткань, мы накрываем эту подушечку, заворачиваем ее таким вот образом, ну и сейчас я выравнивать уже не буду, просто зам... перематывается шейка, выравнивается личико, и начинается самый сложный процесс, это выбираются нитки для того, чтобы сделать этот крест сакральный, и делается он. Ну, а дальше уже самое простое, дальше уже просто идет украшение куколки. Прекрасно маются на увазе сукня для ляльки, которая выготовляется с тех же самых клаптев, а також головный убир. Це хустина, також можна додати різних бусинок або різнокольорових стрічок. Як бачимо, все дуже просто і легко. Таку ляльку можна зробити будь-кому як дорослим, так і дітям. Вона послугує для вас та ваших близьких оберегом та буде захищати вашу домівку від всіляких негараздів. Ну а для малечі така лялька може стати в першу чергу найулюбленішою іграшкою, адже змайстрована власноруч. Програма Світ родини завершується, тому наостанок хочу побажати гарного настрою, лише позитивних емоцій та вражень. Любіть один одного, цінуйте та поважайте, адже все, що відбувається та трапляється в вашому житті, воно неповторне. Пам'ятайте про це. На цьому я з вами прощаюся. Зустрінемось наступного тижня. До побачення.